дети войны, вы детства не знали. Ужас тех лет от бомбежек в глазах. В страхе вы жили, не все выживали. Горечь, полынь и сейчас на губах. Слезы в глазах от обид застывали. Кровь и расстрелы, горела страна. Долго ее из руин поднимали. Жить лучше мечтали. Снова война. Дети войны, как же вы голодали! Как же хотелось собрать горсть зерна! На зрелых полях колосья играли, их поджигали, топтали. Война! В детских глазах испуг все читали. Как же понять, что такое война? Взрослые дяди в них просто стреляли, их убивали, сжигали дотла. Черные дни от пожаров и гари, детским сердцам непонятны они. Зачем и куда тогда вы бежали, все покидая в те горькие дни? Дети войны быстро взрослыми стали, их детство украли фашисты, враги. Дети войны игрушек не знали, книг не читали, прожить не могли. Многих спасли, но другие пропали. От голода пуль они полегли. Братья и сестры друг друга теряли, кого-то в детдом поместить помогли. Позже друг друга годами искали, время бежало, взрослели и мы. Может, всю жизнь этой весточки ждали, слезы душили от разной молвы. Где ж вы, родные мои, отзовитесь, сколько же лет разделяли людей? Дети войны, как и прежде, крепитесь, больше вам добрых и солнечных дней.